Давайте Лов 66 и Федук, не забывай меня, премьера клипа. Для тех, кто смотрит это на YouTube, подписывайтесь на мой телеграм-канал «Философия Букера» на twitch.tv/Букер. Федя, приходите на мои концерты 22 октября в Питере в клубе «Ласточка», 29 октября в Москве в клубе «People». Все ссылочки на билеты и на всю хуйню внизу. Давайте. Давайте. Let's go! Go-go-go-go. Вперед, то бишь. Это если кто английского не знает, я вам перевел. Лов 66, Федук, не забывай меня. Мне нравится, что Лов 66 упоролся по вот этой говнишку из нулевых. Это прикольно вообще. Типа, ну пока он самый тот, кто реализует это лучше всех. Вот, из, как бы, ну, я не знаю, не слушал 2007 у NK Юника из Шиловца, но тут хорошо получается. Очень, я как застал всю эту хуйню, поэтому это очень натурально. Помнишь лавку твоего дома, там когда-то были ты и я. Смотрю на часы, хоть Мая, и... мощно с этим тектоником, конечно, мощный кал, вообще охуенно. Много, но у нас... Как говорит Перекинезис, я вот светло кринжанул, очень светло кринжанул. Осталось время. Бля, витаминная водичка. Я сделаю все, чтобы ты никогда не смогла забыть меня. Не забывай меня. Запомни навсегда, что между нами было. Что между нами было. Не забывай меня. Запомни навсегда, что между нами было. Сейчас будет взрыв просто. Готовы, готовы. Все. Давай, диджей. Да, это очевидный бас-хантер. Блять. Я говорю, я, для меня это знак качества. Не забывай меня. Сейчас. Блять, это вообще... Я всегда теперь проверяю такие треки. Я теперь всегда проверяю вот так вот эти треки. Так. Запомни навсегда, что между нами было. Сейчас посмотрим. Получится, нет? Давай. Не забывай меня. Не забывай меня. Не забывай меня. Не забывай. Идеально, меня. Идеально. Охуенно, вообще, 20 из 10. Давай, Федя. Там спряталось солнце, мы тоже бывали. Просто гуляли над облаками. Ты часто писала на тротуаре. Имя плюс имя, но больше не надо. Ветер грудь пробивает насквозь. Я чувствую в ней пустоту. Там где-то лежала любовь. Любовь! Но больше ее не найду. Там, где спряталось солнце, мы тоже бывали. Просто гуляли над облаками. Ты часто писала на тротуаре. Имя плюс имя, но больше не надо. Не забывай меня. Пиздец, припев — это просто разъеб. Это реально нахуй тикток-бомба. Мне кажется, можно жестко на нем подорваться. Это очень круто. Ебать, причем, кстати, Федук вот очень круто звучит на припеве, даже, наверное, лучше, чем Лов, потому что у него вокал. Блять, Федук в 2007-м просто уже делал музыку, понимаете, поэтому там вот все эти времена, около вот этот, ну, 2009-й, ладно, может, там, конец нулевых, они с ним нормально ассоциируются, у него вокальчик встает на такие темы охуенно. Надо гличей бы еще в конце. Не забывай меня, не
Ебать, разъеб, вообще 20 из 10, просто пиздец, пацаны, красавчики, охуенно, просто вернули мне в молодость, блядь, детство, ебать, супер, просто охуенно, пацаны, ну, я в восторге вообще, отличный, давно, Федук, да не, у него только мятный вышел недавно, летом, разъебный, это тоже охуенно, вообще, Лов 66, что вернул всю эту ебатеку, молодец, у Ивана реально, он жестко чувствует эту хуйню, вообще, и приятно, сука, послушать этот тектоник, реально, на засилье сейчас другой, как бы, музыки клубной, а тут вот это, блять, просто прекрасно, просто благодать, нахуй. Божественное. Уважаю. Уважаю. Любовь 66 и Федюк. Вот так. Супер класс.